Баба у нас медленно шлепает. Барсик, подгоняю на вечернюю прогулку. Давай, баба, я тебя закрою. Чтоб ты ночью не сбежала, не пошла в конюшню, не начала там тырить еду у всех. Давай. У нас уже, слышите, сверчки поют. Кони там гуляют уже на Леваде. Прохладненько. Жара сегодня больше 30-ки лупила. Так что мы тут гуляем пока вечером. Да вот, ты будешь кушать или что? Позже туда приду. Барсик такой деловой. Не надо писклю трогать. Писклю уже зевает. Тоже вечерком хорошо. Бабошки, тяжко в жару. Так, завтра с Аленой мы тебя ополоснем, ранки обработаем. Все, она пошла в свою келью. Ей тут все поправила. Да, баба? Чтоб так в яме особо не лежала. Сенцу есть. Все, баба, давай. Иди в гнездо свое ложись. Это бабулька. Ой, бабулька. Все, топаем. Барсюш. О, пойдем домой.